Привет, друзья! Сегодня хочу поговорить, коротенькое видео такое, о декоративном камине. Как следует из названия, сделан он из картона. Ну, собственно, с супругой захотели сделать нашему ребенку небольшой праздничный новогодний уголок. Вот, и решил я поделиться с этим, как это сделать, из чего, сколько это стоит, с вами. Ну, в интернете, в принципе, есть уже видео о данной теме и фотографии с полным обзором, да, то есть я особо повторяться не буду, все делается достаточно просто и дешево относительно. Собственно, что, делается каркас из картона. Картон, я думаю, у всех есть. На даче, в гараже, дома, может быть, какие-то пустые коробки из-под покупок, из-под телевизора, из-под чайника, да из-под чего угодно. Ну вот у нас под рукой ничего не оказалось, мы купили в Леруа Мерлен коробки по 25 рублей. Ушло 7 штук. Соответственно, проклеиваются они малярным скотчем, тем самым скрепляя между собой. Можно где-то дополнительно каким-то клеем намазать. В общем, тупо собрать каркас. Дальше что, берется обычный обойный клей, ну, под тот вид обоев, который куплен, да, и приклеиваются обои. Ну вот в данном случае плюс какой? Желательно использовать не бумажные обои, а флизелиновые или на какой-то другой основе, которые более плотные. Они при этом скрывают немножко дефекты стыков на коробках. И практически не видно вот этих вот волн. Но есть другой минус. Когда мажешь картон обоим клеем, сам картон немножко ведет и немножко он... Ну, опять же, это практически не видно этого. Вот. То есть цена вопроса получается 7 коробок по 25 рублей, обойный клей, рулон скотча малярного и, собственно, рулон обоев. Ровно рулон обоев сюда ушел шириной 0,5 метра, полметровый. Ну, обои это на вкус и цвет. Мы, собственно, взяли не из дешевых, он что-то в районе там 900 рублей стоил рулон. Вот. Ну, можно взять намного дешевле. Есть еще другие варианты исполнения, да, когда тот же картон шпаклюют, гипсовой шпаклевкой, там выводят все это самое, но это очень трудозатратно и, в принципе, это ни к чему. Мы давно хотели поставить беседку, где будет настоящая печь стоять, но это все в планах, это все в будущем. А в плане как декорации, ну, смотрите, как замечательно смотрится. Нам нравится, мы сделали. Так вот сходу, вот, когда заходишь, даже не определить, настоящий он или декоративный. И в данном случае можно его украсить по-разному. Да? То есть если это какая-то рождественская или новогодняя тематика, можно гирляндочки повесить, можно там всякие вот эти вот украшалки новогодние. Свечечки можно поставить сверху, снизу. Также и внутри можно какую-то имитацию огня сделать. Да? То есть поставить светодиодные светильники, продаются такие, вроде в районе свечек. И у них получается такой, даже можно мерцающий цвет, там такой свет делать. И вот их парочку поставить, и будет практически как живой огонь. Но в данном нашем случае такой задачи не требовалось. Требовалось создать просто как декорацию для елки, для декоративной сани из, по сути, обычных санок детских. Да? И вот камин. Поставили разную новогоднюю тематику, и получилось прям супер. Вот ребенка сфотографировать даже на Новый год, как памятные фотографии сделать, рекомендую. Ну и, собственно, в изготовлении цена вопроса копеечная, там получилось в районе 1000 рублей, да, и заняло один вечер. То есть буквально пару часов, и то не столько вырезал и клеил, столько все это дело сохло. Потому что обойный клей там, ну вот на ночь оставили в итоге, и утром был готов уже. На этом я желаю вам удачи, побольше вам разных тематических и красивых фонов для фотосессий, чтобы у ребенка вашего оставалась всегда память на эти ваши красоты и ваши эксперименты. Ну и в принципе, счастья, мира, добра, удачи. С вами был Выпарев Кирилл, до новых встреч, пока.